Здравствуйте, братья и сестры. Вот ноябрь, видите, снег выпал. Уже ближе к зиме время идет. Уже осень не та, что раньше в те года. Вам про глобальное потепление же говорят, но на самом деле оно выглядит все не так глобально. Тепло. Глобальное похолодание, скорее всего, у нас последние годы намечается. Зимы у нас холодные, морозные, ветреные. До кости прям пробирает. Вот смотрите, снег. Лезет снег. Вот такой вот ноябрь. Это 4 ноября. С праздником вас. С праздником Казанской иконы Божьей Матери. Кто-то еще празднует сегодня там День народного единства, что ли. Вот. Но День народного единства — это замена Дню революции. Это не стоит праздновать православному христианину. То, что День освобождения Москвы от польского гнета, осады польской в 1612 году, да, празднуйте. Да. День Казанской иконы Божьей Матери, празднуйте. А вот День народного единства это такое ультрасовременное, не пойми кем введенное, кем благословленное. Я не советую вам это праздновать. Вот. Значит, ноябрь у нас начался вот с таких вот снегов, ветров. Холодно, видите, как я уже одет. Знаете, смотрел сегодня различные видео. Там бравых таких ребят, спецназовцы, как на Графов изберет, сдают. Различные там казаки, как на лошадях скачут. Все, конечно, это здорово, хорошо. Но все должно быть полезно. Все должно послужить добру, Богу. Во славу России. Если ты чему-то научился, в чем-то ты авторитет, в чем-то ты уважаемый человек. Но это не дает плода Богу, не взращивает тебе духовных сил, не дает тебе спасительного багажа, ну, то есть для спасения души, то все это тщетно. Все это ты старался для дьявола, все это старался на погубление души своей и тех, кого ты соблазнил этим же самым примером. Поэтому всем бойцам, всем авторитетным людям, кто в чем мастер, кузнецам, там, наковальщикам каким-нибудь, кто умеет резкой по дереву занимается, там, строителей домов, мастера фундаментов. Вы все пригодитесь в будущем Божьему помазаннику, православному царю, который будет восстанавливать настоящую, сильную, могучую Русь под благословением Божьим. Вот там и нужны будут все ваши умения, авторитеты, уважения, специальности ваши. Вот там вы можете проявить все, что вы научились, в пользу для Бога. Тем самым и души свои спасете, и Богу послужите, и царю, и Отечеству. Вот это я понимаю. Человек, мастер своего дела, имеет уважение, имеет награды, имеет почет и спасение в духе. Всем желаю быть в разуме, в сознании сегодня, потому что людям в головы такое пихают, от чего трудно остаться человеком, здравомыслящим, еще и правильно шагающим, твердо шагающим на своем пути, имеющим веру крепкую, надежду, любовь, силу, стойкий характер, волю и несгибаемость на своем пути к своей цели, когда ты идешь. Сегодня люди шаткие, сегодня люди, они ищут, за кого бы спрятаться, за чью спину. Мало кто готов встать вот так и прикрыть остальных собой. Сегодня время лицемерия, предательства, лукавства, трусости, подхалимства, хитрости. Мало осталось честных, достойных, уважаемых людей. Я это говорю в той проекции, чтобы вы поняли, уважаемых, достойных для Бога прежде всего, а не для грешных людей, которые неадекватны бывают порой и необъективны.
С Богом, братья и сестры. Будем пребывать. Все нам Господь даст. И дары кому какие нужны. Он даст, чтобы послужили во славу Божью прежде всего. С праздником вас, Казанской иконы Божьей Матери. Мира, любви и согласия в ваши дома. Да благословит вас Господь. Держу за вас свои кулачки. С Богом. Без слов, ночь без сна, все в свое время, зима и весна. Каждой звезде свой небо кусок, каждому морю дождя глоток, каждому яблоку место упасть, каждому вору возможность украсть, каждой собаке палку и кости, каждому волку зубы и злость. Снова за окнами белый день, день вызывает меня на бой. Я чувствую, закрывая глаза, весь мир идет на меня войной. Братья и сестры, всем неравнодушным поклон, милости Божьей вам, защиты и покрова. Кто нам воспомоществовал, помогал финансово, помог мне после видео, когда я обращался в юбилей, в праздник Казанской иконы Божьей Матери. Слава Богу, и вам низкий поклон. Помоги вам Господь. С Богом, братья и сестры. Люблю вас. Будьте всегда в разуме, храните веру и любовь, умножайте. С Богом. Принять как есть, встать и выйти из ряда вон, сесть на электрический стул или трон. Снова за окнами белый день, день вызывает меня на бой. Я чувствую, закрывая глаза, весь мир идет на меня.